«Софичка» – рассказ для тех, кто хочет испытать волнующие эмоции и прожить с героями глубокую историю любви и верности. Через призму жизни главной героини Фазиль Искандер ведет разговор о человеческих ценностях, нравственности, смысле жизни и прощении. Софичка – 19-летняя девушка, чегемка, влюбленная в молодого человека Рауфа, но не смевшая признаться юноше в собственных чувствах. Да чего ж ты миленькая, Софичка? Так бы и съел тебя. Кажется, что все только начинается. Однако трагическая гибель возлюбленного резко меняет ход событий. Грех на душу взял брат Софички Нури. После смерти мужа Софичка принимает два решения. Клянется умирающему Рауфу отговорить родню от кровной мести и никогда не прощать брата. Скажи Шамилю, что мстить не надо. Кровь нехорошо. Из меня вышло столько крови. Передай брату. Исполнительница главной роли Аманда Кварацхелия. Удивительно, как такой молодой актрисе удалось прожить вместе с героиней все перипетии ее нелегкой судьбы. Роль Софички Аманде предложили 6 лет назад. Тогда она и сыграла ее в студенческом спектакле. Это была студенческая работа, а сейчас я понимаю, что на мне лежит еще большая ответственность, потому что если тогда были какие-то поблажки, если бы тогда могли сказать, что это же студенты, это они поднаберут и так далее. Сейчас я понимаю, что поблажек не будет, и зритель будет смотреть на меня как на уже такую взрослую артистку, которая прошла не маленький путь, поэтому очень страшно, безумно страшно. Я очень сильно боюсь, но я надеюсь, что получится передать всю ту же самую искренность, всю ту доброту, которая была с самого начала, всю ту наивность, легкость такую Софички. И надеюсь, что во мне это не изменилось. И она может научить именно верности, которая в наше время сейчас все намного проще. Если не подошел партнер, можно его поменять. А здесь именно искренние чувства. Актерам удалось стать эталоном героев Фазиля, будто Искандер писал этот текст именно для них. Роль Шамиля, брата Рауфа, исполнил актер Русдрама Осман Абухба. Дезертир Шамиль – один из самых трагичных персонажей спектакля, отмечает Осман. Шамиль не смог отомстить за брата, не смог воевать, а потом и вовсе из-за стыда покончил жизнь самоубийством. Можно ли говорить, что этот персонаж в рассказе Фазиля Искандера является самым слабым героем? Сложно сказать, потому что это надо именно столкнуться с теми ситуациями, с которыми столкнулся Шамиль. Может быть, это слабость, некая слабость, но он в то же время, он мог быть сильным, но где-то внутри он не смог справиться с этим. И это была его маленькая слабина, которая в итоге разрушила его. Спектакль эпичен и полон символов. Свадьба, война, допрос в НКВД, письма из Сибири, похороны и крест, установлены на могиле мужа. Здесь зритель увидит два креста – реальную могилу Рауфа и тень Софички, как символ похороненной заживо любящей женщины. Спустя 5 лет мы его переосмыслили. Это будет совершенно новая постановка, с новыми декорациями, новыми костюмами, с настоящим историческим реквизитом, с потрясающим светом, который сделает один из крупнейших российских художников по свету Константин Удовиченко, и режиссурой Лены Одинцовой, которая выпускала абхазский курс, сделала инсценировку эту прекрасную и поставила тогда спектакль. 3 часа пролетают как миг, целая жизнь как одно мгновение. Зрители в зале проживут каждую сцену вместе с героями знаменитого произведения великого писателя. Семейные ценности, умение прощать и до последнего вздоха жить, не изменяя самому себе. Все это на примере жизни простой абхазской девушки Софички. Надо максимально пропагандировать творчество Фазиля Искандера, потому что он позволяет читателю в любой точке земного шара заглянуть
в то, что называется душой абхазского народа. Последние приготовления и последние репетиции перед премьерой. Представители СМИ и прибывшая в Абхазию педагог по сценической речи, актриса Нина Амелина смогли увидеть и оценить то, что уже сейчас называют одной из самых громких премьер нового театрального сезона. Это мои, так сказать, мои комментарии к спектаклю по тому, как ребята говорят, что можно... Я не люблю слово «проблемы», а я люблю слово «приключения» и «зоны роста». Туда, куда можно вырасти и играть, говорить еще лучше, еще звонче, еще громче. Несмотря на то, что история Софички повествует о событиях более 70-летней давности, вопросы нравственности, которые здесь затрагиваются, как никогда актуальны сегодня и будут актуальны всегда. Премьерные показы спектакля «Софичка» состоятся 9 и 10 декабря. Сария Кварацхеля, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.